Верите, убил их? Верите, это ты? Господи, он еще более крипово. Я пойду спать. Верите, рядом ты не можешь спать. Не настолько глупый. Кто стучит в вашу дверь? Сегодня мы будем смотреть. Это уже некоторые ютуберы посмотрели, и я думаю, что это будет интересно. Это такая короткометражка, насколько я понял, по Майнкрафту. Но это уже крипово выглядит картинка. И сегодня мы будем смотреть вот эту короткометражку. Погнали. Ах да, меня Мэйрон зовут, если вы забыли. Верите? О, мой бог! Тут только начало, а подожди, а есть это... Субтитры, включите перевод. Угу, пение, отлично. Я не пойму. Спасибо вам. Огромное. Он что-то ищет. Ёбай. Рекомендуется просмотр в наушниках. Я здесь. Откуда этот звук? Он исходит из коробки? О! Что это, черт возьми? Что это за херня? Привет, я Верите, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно, я знаю все. Хорошо, приятель. Я серьезно, поверь мне. Что ж... Ну и сколько Какой прикольный. 2 плюс 2? 4. Отлично. Какая столица Франции? Париж. Погоди, во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. Я думаю... Прикольно. Это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. Ой. Ладно, давай попробуем то, что нельзя загуглить. В каком Ну, биоме давай. я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты можешь быть полезен. Мне кажется, потом он начнет что-то из его реальной жизни понимать. Он Я возьму тебя с собой. Ну, я правильно понимаю, он превратится в этого монстра изначала. Верите, что это? Торговая марка? У него торговая марка? Ладно. Такой в Хорошо, инвентаре у него что ж. смешно. Как дела, ребят? Я думаю, сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. И я буквально не знаю, о чем он. Мгм. Хотя я уже знаю, что он о Верите. Надеюсь, вы поняли. Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. Может, потому что здесь есть Верите, и все? Мы просто попробуем, не знаю. Мы Я думаю, он просто- ему потом алмаз... О, голос летел. Надо добыть немного А я думаю, он и железа, потом ему алмазы построить подскажет, а потом дом что-то и начнет из посадить реальной на жизни площадку. говорить. Хай-я. Ладно, 20 угля. Я ж не понимаю, почему он должен превратиться в этого здесь так монстра. темно. Кто выключил свет? Бро, этот факел освещает всего 2 блока. И все. Что ж, весь первый день я провел в пещерах и ничего не нашел. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Верите, какой звук издает корова? Погоди, так умеешь? Какой звук издает крипер? А какой звук? Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Так, стоп. Верите, где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 73 блока на северо-восток. Ох, ладно, ты можешь быть полезен, но если... Это было гениально.
Было Это не очень правда, то я смешно. тебя удалю. Я говорю только правду. Угу. Я так, по секрету скажу. У меня дела. Я уже второй раз отвлекаюсь. Алмаз. Во-первых, я не знаю, почему я так застонал. И давайте забудем об этом. И во-вторых, заинтриговал ты меня, верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. О, Погоди, реально. ты Ну, полностью это очень прав, круто. Я бы верите? хотел себе Почему такого. он не реагирует? Чему ему Ну, я так думаю, странно? поскольку он превратится потом в того, я думаю, что я уже потом в будущем передумаю. Я его чуть Ну, что ж такое? не забил, а ему все равно. Да. Он Сигма? Сигма? Почему я это вообще пою в 2026 году? Ну и пиздец. Как будто неплохой обмен. Может, мне начать выращивать картошку? Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, ты был прав. Я знал. Круто. Вот можно мне жителей с таким обменом всегда? С такими Ладно, я трейдами. закончил свой дом. Конечно, он выглядит отвратительно, но... Не, почему? есть и Нормально. есть. Верите, завтра Я бы будет хотел дождь. научиться. Да. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я все знаю. Ладно. Забыли. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? И жители исчезли. Крипота. Типа зареспавнились? Исчезли. Ладно, сколько у меня Крипово. изумрудов? 23. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня. Погоди, это одна, и рядом с ней есть еще одна деревня. Подожди, это та деревня, кажется, про которую Верите Найду здесь говорил, да? Что-нибудь хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Это было бы неплохо. Яблоки. Где все жители? Верите убил их? Верите, это ты? Верите, это ты сделал, что ли? Где жители? Почему никого нет? Погоди, это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Тут никого. Погодите, я хочу спросить у Верите. Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Как Блин. будто был рейд жителей? Нет, Ну что? кто-то был очень голоден. Верите, это ты? Зачем? Почему так страшно? Все, я уже не хочу играть с этим мобом. Мне это не нравится. Я пойду домой. Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу?
потому что они переходят дорогу. Конечно! Походу, анекдоты — это не твоя сильная сторона. Ух! Я на вершине горы. Она, походу, плоская. Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Просто все мои реакции с матами. Ну, это Без хорошо. этого я смотрю никак. Дофамин что-то там. Отлично, я закончил смотровую площадку. И она выглядит довольно офигенно. Ну не так уж и плохо. Было-то было. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. Он это задает, что Может, потом на него гора, на напасть. которой я построил смотрительную вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Подождите. Что у него с лицом? Что у него с лицом? Вы это видите? Ладно, окей, это крипово. Подожди, что? Что с ним? М. Твое лицо изменилось. Нет, Что? Ты раньше улыбался? я все еще улыбаюсь. Что? Эй, верите? Мне вот интересно. Можешь Как крипово создавать стоит. звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Это неплохо. Включи мне какую-нибудь песню. Подожди, если я не ошибаюсь. Я тут. Ладно. Я здесь. Не, мне интро нужно. Та же самая музыка. Не, но у меня все же есть небольшие знания английского. И насколько я понял, там он искал Нужно будет своего построить ребенка. какую-нибудь защиту для моего дома. Нет, уже тут. Что случилось? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. Чего? Что-то случится через 3 дня. Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. О, я могу это остановить? Мог бы. Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего Осталось 3 дня. дома. Так, хорошо. Теперь у меня есть дыра, и мне нужно добыть ведра с лавой в деревнях. Поехали. Этого должно быть достаточно. Теперь, если кто-то будет следовать за мной, Блин, то я крипово. просто буду открывать люки, и они будут падать. Я думаю, что мне нужна железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Это что-то вроде аварийного пункта. Убрать это и... Бу! Ты... Осталось выглядишь 2. по-другому. Я всегда так выглядел. Господи, он еще более крипово Я не думаю, что это стал правда. выглядеть. Я всегда так выглядел. Ты постоянно повторяешься. Ты сломался? Верите? Верите? Какой звук издает дверь? Что? Ты это сделал? Привет? Что? Ладно, верите. Я не знаю, что
Блин, происходит, тут но определенный лайк. ты в порядке? Что это за Ё-моё. фигня? Останови это! Блин, останови это, верите? Ёкалман, это что было? О, боже, что это такое было? Я испугался. Какого хрена? Но ночь так не звучит. Ты странный. Я не знаю, что происходит с Верите, но это абсолютно ненормально. Что ж, мне нужно будет построить защиту вокруг дома в виде стены. И поговорить с ним об этом. Отлично, я закончил стену, но она не для защиты, а для поиска пути. Я могу направить в этом направлении, а затем использовать ловушку, чтобы они туда упали. Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. Поэтому я поставлю сюда. Так убери шейдеры, и гений. Он будет тут, если понадобится. С фонариком еще более крипово. Верите? Деревни пустые. То голодное существо. Это ты? Ты то существо, которое приближается? Что? Верите? Я думал, он до последнего не будет знать. Нет. Это ты. Беги! У тебя 2 дня до твоей смерти. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Я с Только тобой. что заметил, у него очень хорошая постройка архитектурная на стене. Имба. Просто. Ты. Я покончу с тобой. Я точно покончу с тобой. Я с тобой покончу. Кстати, поставьте лайк, ведь это очень интересно. Ссылка на автора и на само видео в описании будет. Ну, а блин, ставьте лайки и подписывайтесь, ведь я очень хочу исполнить свою мечту и добить 1000 подписчиков до конца лета. Нам осталось 400 что-то там. Что-то в твоем доме. Это у нас 2-я часть, да. Вот просто вот я говорю, вот T2X2, я его даже не смотрю. Винди, я иногда его смотрю, но блин, они все это смотрят сейчас. Поэтому... Остался 1 день. Хорошо, верите. Я думаю, что ты намного дольше, чем я в этом мире. Угу. Я думаю, что ты знал, что случилось с этими деревнями. Ну, конечно, он же их убил. Поэтому я тебя оставлю здесь. Это не поможет. Я просто уйду на свою 2-ю базу. Я знаю, где твоя база. Да, конечно, знаешь. Ты все знаешь. Господи. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. С меня хватит. Все, с меня хватит. Но. Я знал, что ему не стоит доверять. Окей, судя по словам верите, завтра что-то произойдет. Ты не можешь что-то У там... меня нет камня. Там было написано, типа, ты не можешь спать, потому что сейчас день, да? Да, там было это написано. Потом будет, потому что будет рядом мобы. Или потому что рядом будет верить. Ночь наступает слишком быстро. И тем более это скоро произойдет. Но Кстати, я никогда костром не пользовался. И, как по мне, я запер верить. это, возможно, имба. Я на страже. Сколько тут сразу 4 плавится. Окей, у меня есть еда.
броня, блоки. О, видели? А можно мне тоже такое? Оно будет показывать, сколько хп восполняет. Я тоже такое хочу. Ладно, пойду спать. О, Верите рядом, ты не можешь спать. чего? О! Нет. Нет. Этого не может быть здесь. Его просто не может быть здесь. О, нет. Ладно, я в порядке. Я в порядке. А зачем ты туда У идешь? меня есть- Сиди в своей у меня есть будке плащ, нормально. У меня полный комплект брони. Все окей. Чего фонарик так фигово светит? Ты понимаешь, насколько ты фиговый мод скачал? Это О, Господи. музыка, верите? Но сейчас мы остановимся и досмотрим уже в следующей серии. Ладно, вы что, размечтались, конечно, мы сейчас досмотрим. Я хочу вам сказать, то, что мы вчера купили морских свинок, и моя мечта исполнилась. Поэтому поздравьте меня. Господи. Верите? О, мой бог! Ё-моё! Верите? Верите? Около мене, алло! Твою дивизию! Беги! Твою! Боже! Уходи, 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 уходи! Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? Что я наделал? А что ты сделал? Ты ему ничего не сделал. Его нужно было покормить просто. Его просто нужно было покормить. Вроде все. Окно закрой еще. Ладно, Он через окно вломится к я тебе. думаю, он ушел. Но я не глупый, чтобы идти и проверять двери. Я останусь на этой кровати столько, сколько потребуется. То, что музыка закончилась, это не значит, Я готов что сейчас она ждать ушла. стикример. Я не настолько глупый. Все. О, Господи. Господи. На этом все мы досмотрели. Если вы хотите, я сделаю реакцию на вторую часть. Там они уже с Твикселом будут. Типа вдвоем он, наверное, другу позовет. Или он вообще сейчас умрет. Там такие просто надпись. Ха-ха, лохи. Все, вы ничего не увидите. Просто все оставшиеся. Ладно, всем спасибо за просмотр, всем пока, мне понравилось. Мне очень понравилось, очень интересно, было прям короткометражка интересно. У него что, 2 канала? Моб плюс. И вот этот чат моб. Ладно, всем спасибо за просмотр, всем пока.